Мама, я пішов в парк. Синочка, если б тобі за це платили, то ми б вже б мільйонерами стали. Не ми, а я. Якби б мені за це платили, то я б в парку сидів би з 6 утра до трьох часов. Дірка. Навірно, моль поїла. Це не моль. Это я специально тебе сделала, чтобы ты занимался своим любимым делом. Мама, лучше бы ты не зашила. Может, ты я хоть зимой бы не кувырялся. Ладно, пока. Наташенька, Наташа, привет. А який твій ідеальний мужчина? Сильний, заботливий, відповідальний, красивий і сексуальний. Це що, виходить п'ять мужиків? Ну, поки їх у тебе немає, то, може, сходиш зі мною на свідання? Вип'ємо щось. Киселя, наприклад. Віталік, я не п'ю кисель. А Мама зварила 10 літрів киселя. Ну, сама подумай. Как бы было романтично, если бы у нас вместе что-нибудь заиплюсь. Свитальчик. <свят> Чтобы Наташа была твоя, тебе надо не кисель, Тебе надо 10 литров мартини. Мартиневым. Нет, не, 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 с тобой познакомиться. Меня зовут Виталика. Тебе как? Карина? Альбина? Марианна? Никак. Никак? А что это за монголо-татарское имя? Ну ладно. Никак. Может, сегодня вечером встретимся? Даже если бы я и согласилась с тобой встретиться, то сегодня я точно не могу. Мы с подружками идем на каток. А ты что, работаешь на асфальтоукладчике? <сесс> <сесс> на ледовый каток. А, -а, -а. так вот где все телочки прячутся. Здрасте! Здравствуйте! А это у вас тут э, коровы на льду? Нет, у нас коток для людей. А. а сколько стоит? 50 гривен за катания 1 час. А я с тюлочкой и дольше могу. Так, мини на 17 минут. новости, я буду партнершей у самого Плющенко, представляешь? У, плющенка. Плющенко, а не у Плющенко из <сёк> Я бы на месте Плющенко, тебе бы вот на люду как подкинула до небес. Ой, спасибо. И не ловила бы. <сёк> <дом. сёк> <сёк> <сёк> Берем коньки. Какой у вас размер? Что? Я на такие вопросы только телочкам отвечаю. Вообще-то я имел в виду размер ноги. А, -а, э, -а 41. Ну, а давайте 57. Бо я люблю, когда ноги свободно. Хорошо. Держите. Все, хм, что? Ну, а вдруг у вас лед растает? У нас лед искусственный. Искусственный? Я надеюсь, хоть телочки у вас настоящие? Настоящий. Ладно, тогда переобуюсь. <Слышко> что, не умеешь кататься? Зато я умею красиво падать. И тогда держись за борт. А можно я за твой борт буду держать? Стой! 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 Ничего-ничего. <рых> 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 вот у меня сегодня одна не уходила. познакомиться. вы звать Виталика тебе. Виталька. Ну и катись дальше, Виталька. <свистит> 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 Ой, не все, Евгений, здорово, все, я не могу, я вешаю коньки на хвост. все, конец. Я устроюсь на, на каток работать, мы не уволились за инициативность, представляешь? Это Ну, Это я же хотела людям добра, я ж бачу, они падают там. Я песочком льоти посыпала. Ой, Боже, а наша ты по льду ходила? С тобой уже давно песок ссыпется. Ты что, забула? Что тебе за склероз выгнали? А не за ініціативність звезда моя. Привет! Можно я с вами познакомлюсь? Меня зовут вас як. А я в играю, на воротах стою. Ни одной юбки не пропускаю. А, не, сайбы. Ни одной сайбы не пропускаю. А -а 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 -а. Простите, но в таком виде у нас кататься нельзя. Идите снимите это. Понял, не кричи. Ладно, зря и костюм только одевал. Тут у вас нормальных тюлочек нема. Одни клюшки. <свес> Привет! А можно с тобой познакомиться? Меня зовут Виталий, Катя меня Марина. Вижу, ты настойчивая сильно, да? <свес> ну, ладно, мне это нравится. Я иду кафе перекусить. Жду тебя там. Я что-то сам себе сегодня удивляюсь. Просто красавец. Так, что тут у нас можно съесть? Съешьте горячий шоколад, он восстанавливает силы. Между прочим, девочки от горячего шоколада получают много удовольствия. Девушки получают много удовольствия от меня. Потому что я как шоколад пористый на пористый. Сиденько. Может молочный коктейль? Нет, лучше просто молока. Потому что у меня от холода так трясутся руки, что я сам могу сделать коктейль. А, так замерзли. Давайте может чего-то согревающего. Есть глинтвейн. Это подогретое вино. Нет, лучше подогретую тёзочку. Я <laughs> смотрю, ты замерз, да? Давайте просто руки. О, да, разогревай мне руки. Ну, в меня не только руки замерзли, а еще и... А, ну, ноги, ноги. Я имею в виду ноги. Ну, Но а то, про что ты подумала, мне не нравится. Ой. Давай. Five, six, five, six. Five, seven, seven, zero! Молодець, класний результат. Артистично от над технікою треба <звачу> немножко поработати. Ага. А, ну, що, Знаєш, що? Я подивлюся, як ти будеш в кедах по цьому льоду до под'їзди. Я подивлюся. Так, да, держи. Попитка номер два. А что это такие? Это ледовый комбайн. Он расчищает лед от крошки. Я не понял. А что? То есть едят прямо на льду тишу? Ну что за люди? Есть же а кафе. От ледовой крошки. А, слышь, комбайнер, а, мне просто передать, что а, тебя вызывает директор. Да, да, давай, Ёлочки! Кто хочет покататься? Я хочу с ветерком. Так, а где тут тормоз? Капец! Треба делать ноги, пока гаишники не приехали. Том, не умеешь кататься? Чуть не сразу не вмею. в У меня просто дырка на штанах. Я не прикрываю, чтобы никто не бачил. Да ладно, я же видела. У меня ничего не получается. Давай учиться. Будешь стоять на коньках уверенно, как на асфальте. если честно, то я и на асфальте пять раз падал. Ну чего, научишься, пошли. Да? Бери за руку. Ну как? Класс! Вот видишь, вот так вот нужно совершать вращение. В сувращении? Сидим. Є... Угу. А еще есть такой прыжок. Тройной тулуп. Це як, треба одягати на себе три тулупа и прыгать. А як тут турмози? П'яткою. О, клас! Це як в мене на велосипеді, коли цепь спадає. <сум> Слухай, ты классно катаешься. Я найду с 4 лет. Ого! Ты что, получается, лет 20 дома не была? Там же мама, наверное, волнуется. Слышал, говорят, панду поезда сбила, на льду подскользнулась. Что же она коньки не одела? Главное, что не откинула. Слушай, ну, а давай замутим. Ну, ты меня научила кататься на коньках, а я тебе научу кое-чему другому. Ну, я многое знаю, да. Виталик, я замуж. Ну, а кто тебе виноват? Не дождалась меня. Слушай, а может будем любовниками? Хотя, прятаться в шкафу – это не мое. Талік, ти такой смішний. До зустрічі на катке. Да, Не думав, що кататися на коньках це так приятно. Оказується, мене жде більше будущее в ігру на катанні. на льду це все одно що йти по жизни. І щоб не впасти. Надо, чтобы всегда рядом кто-то был. И желательно, чтобы это была фигуриста-фигуристка.